Так, о, разгорелся у нас костер. Короче, вон веточки, они на весу, сухие, отлично горят. Ваня пошел сало искать. Праздничное сало, как говорится, да, Ваня? О, оператор, тебе привет передаем, ты много чего теряешь. Уехал от нас, будешь голодным, значит. Понял, студент? Так, что там, Ваня, праздничное сало? Палочки есть? Сейчас ломаем, застружим и будем. Застружим. Застружим, по-другому никак. А ну, Ваня, поснимай я. Огонь уже и сильный. Вот такие сушнячок. Он висит, получается, обдувается воздухом, влаги не касается пола. И отлично на растопку. О. Вон, видите, как горит хорошо. Можно целый день. Там столько сушняка, пилу берешь, и целый день можно костры полить. Народ, давайте так, если наберет это видео 40 лайков для начала, то летом мы приедем сюда с ночевкой. О, летом сезона нету, копать как такового, делать нечего будет, можно приехать. Давайте обязательно 40 лайков набираем, и мы обязательно приедем. И мы обязательно Ваню оставляем здесь одного, привязываем к дереву. Ой, трава горит. Ваня, трава горит. Ай! Трава горит. Тушим, тушим. Чтобы не загорелось. Смотри, в обувь сейчас спали. Да обувь старая, не жалко. Все, бо видишь, вот этот сушняк может загореться резко. Надо много не кидать. Бо аж сюда дотаскивает. Все, вырубай. Смотри, сейчас вообще шикарно. Ну, иди свое праздничное сало наготавливай, костер потухнет. Он быстро горит.